Цирк – это красота и уродство, трагедия и ирония, чистота и порок. Здесь все слито и перемешано, здесь срастаются крайности, здесь все на пределе. И это есть в музыке Верди. Риголетто, шут, клоун, порождение и жертва всего этого жестокого цирка. Это его мир, его жизнь. Жизнь как цирк, доведенный до отчаяния. Двукратный запас прочности проведен. Впервые в России. Совместная постановка. Оперный фестиваль в Экс-ан-Провансе, Франция. Рейнская национальная опера, Страсбург. Театр де ла Моне, Бельгия. Большой театр Женевы. Большой театр России.